На шпальтах місцевого друкованого видання з'явилася інформація про вихованців студії естрадного вокалу Олега Ярошенко. Дівчата приймали участь у вокальному конкурсі Співуча перлина перлина-2016», який щорічно проходить у Кам'янському. Учасники студії естрадного вокалу активно беруть участь у різноманітних конкурсах. А склад колективу дуже різноплановий та цікавий. Один з перших учасників студії, директор Палацу культури Андрій Козлов, незважаючи на посаду, постійно відвідує репетиції. табары участь у концертах коллективу. Отрадно отметить тот факт, что практически ежегодно участники студии эстрадного вокала Олега Ярошенко активно принимают участие во многих фестивалях различных уровней. Вот они являются участниками абсолютно всех, без исключения, мероприятий, которые проходят у нас в городе. Их знают, ценят и любят, в том числе и за пределами нашего города. Вот совсем недавно в городе Днепродзержинске прошел фестиваль спевучих парлына. Организаторами были Дворец культуры «Химик», объединение «Азот» и Анатолий Ильич Чайка, это директор этого Дворца культуры, любезно пригласил участников студии странного вокала Олега Горошенко поучаствовать в этом фестивале. Мы рады, рады тому, что у нас есть прогресс, что мы растем, и Олег Иванович Ярошенко предлагает максимум усилий для того, чтобы мы не просто были на уровне, а поднимались с каждым годом планку все выше и выше. То есть усложняется репертуар, усложняются песни. Яркое тому подтверждение, что наши участники работают, как говорится, на 100%, вот являются вот те награды и достижения, которыми они на сегодняшний день нас радуют. Что касается меня и администрации Дворца Культуры, мы очень рады. И благодарим и Олега Ивановича, и девочек наших, которые участвовали и будут участвовать, продолжать. Мы в этом уверены, потому что растет и молодая, и достаточно яркая смена. Вот. Они будут дальше радовать нас своими выступлениями на всех концертах и на всех концертных площадках нашего города и далеко за ее пределами. керівник студии горды за своих выхованцев, та щиро тишится их маленьким и гучным перемогам. Олег Иванович, Ваши ученицы, воспитанницы недавно приняли участие в конкурсе «Спевуча Прлына-2016». А с какими результатами Вы вернулись из Днепродзержинска? Вернулись с хорошими результатами. Наши участники показав хороший уровень исполнения песен, которые они исполняли. Участвовали Виктория Осипова с песней «Мальвы» которая заняла первое место в этом фестивале в своей категории с 7 до 11 лет. Также второе место заняла Лиза Сербина с песней ⁇ Желтые ботинки ⁇ которая также показала свою артистичность, свой уровень исполнения. В категории с 12 до 16 лет участвовала у нас Катерина Ивашина, которая заняла... Второе место с песней ⁇ Опера ⁇ которую поет Витас. С нашей студией участвовала как гостья Оля Мишагина, которая в 2013 году, в 2013 году тоже выиграла первое место. Хочется сказать огромное спасибо в первую очередь родителям. За поддержку детей, которые также вместе с детьми и ездят, с нами вместе переживают, можно сказать, участвуют. Это наши спонсоры, наши продюсеры. Хочется сказать огромное спасибо руководству дворца культуры, непосредственно директору Андрею Козлову, который всегда нас поддерживает, руководству комбината, правкома комбината. Звичайно, наибольшее задоволение ведущей у конкурса отримали испевачки студии эстрадного вокала и их батьки. Мне понравился этот конкурс тем, что я выступала не только перед жюри, но и перед полным залом. Зал нас очень тепло принял всех конкурсантов. Также мне понравились все конкурсанты, как они пели. Я участвовала в средней категории. С 12 до 16 лет я была там самая маленькая, и э, там была девочка, заняла первое место, она пела песню «Вильный птах». А какое место ты заняла? Я заняла второе место. Вика, какие впечатления у тебя остались от участия в конкурсе? Мне очень понравился этот конкурс тем, что были очень серьезные конкурсанты, и я заняла на этом конкурсе первое место. Мне он очень понравился, впечатление у меня очень хорошее от него. Расскажи о помощниках. Кто помогал выбрать композицию? Кто помогал принимать участие в конкурсе? Я хочу поблагодарить свою маму за то, что она мне помогла выбрать такую хорошую композицию. Я хочу поблагодарить своего э, руководителя Олега Ярошенко за то, что он поработал над, надо мной, чтобы я все хорошо спела. И э, этим я выиграла первое место. Лиза, ты принимала участие в конкурсе вокальном. Расскажи о своих впечатлениях. Что тебе больше всего запомнилось? Мне запомнилось то, что я спела на большой сцене. И я показала всем, что я это могу. Какую ты песню исполняла? Желтые ботинки. Ты давно учишься вокалу? Э, шести лет. Ты сама захотела учиться вокалу, либо же тебе родители подсказали? Сама. Ну а почему? Почему ты решила, что хочешь петь? Потому что мне это нравится. Всю землю обойти могу, когда ты рядом. Что будет впереди, в этом нас не беспокоит. У нас одни пусы, и в это верить надо. С тобою навсегда наша угрозимна. Мы лучшие все, друзья. Озида, да да да